Ну тут прохладно у вас, да? Каждому свое. Не, ну просто так тепло где-то. А откуда вы, из не считает? Я из города Владимир. Из Киева. А, Киев. А, понятно. А как думаете, вот, почему у вас правительство бездействует? Вот, в плане вот, подачи тепла, света. Ну, вопрос интересный в контексте разговора с россиянином. Да? Не, ну, ваш говорю, вот я вижу, что у вас там типа отопления нет, света никаких нет. Сейчас да, и это, это же мне. А почему нет? правительство, правительство бездействует? Интели... Я же отвечаю. Я понял. У -у -у. Я уже услышал. Я с первого раза услышал. Если вы думаете, что я с первого раза не услышал, то вы ошибаетесь. Мягко говоря. Я просил просто. Ну, я ж понял, тут ничего сложного пояснять не надо. Я понимаю, что для вашего интеллекта нужно пояснять что-то такое, но для меня не нужно, да. Так я вам пояснил. Да, объяснил, да, не да не я не понял, да, хорошо. То есть, это вопрос, в принципе, достаточно интересный в контексте разговора с э, такой мерзостью, как Русаки. Почему? Потому что это вот это, вы все прекрасно понимаете ситуацию, да? И но вы новый что-то, понимаете, вы единственная в, в единственная здесь... нация, которая радуется тому, что их якобы люди, якобы руководство бьет по гражданским для того, чтобы держать военную победу. И все. А то, что ты задал мне вопрос, почему бездействует кто-то, почему не бездействует, ну это же обычный дурацкий, тупой, совершенно беспредметный сарказм. Ну, это же очевидно. Да? да они же должны что-то делать. Правительство должен заботиться о своих гражданах. -то. У вас же демократия все-таки. Вы же свободные люди, как-никак. Еще да. все-таки, вам же негры принадлежат, газ, уголь. Вам, ну, мешки, может, с углем выдают, я не знаю, как, что они тут делают. Вы же, вы ну, сколько уже, вы с 14 -го года в Европе уже интегрированы, вам же, вам денег кучу выдали. Сколько вот вам, кстати, денег? Досталось. А От того, сар... что я -то для чего этот сарказм, я не понимаю. То есть, я, я все... просто... Нет, я, же отвечаю. Я же а можно да я отвечу? Я же глубокой Это Да я же отвечаю. Вам же дали денег, кучу денег. Почти что-то 90 миллиардов, 90 миллиардов вам дали. В общей это только, по только евро, а, евро, 90 миллиардов евро только Европа дала. А вы сидите без света и воды, я считаю, это несправедливо. А вы это слышали мой ответ, вы слышали мой ответ, вы, наверное, вот это словесный понос специально. Да ну, какой-то модуль. А я, же отвечаю. Я, просто, я по факту. Это он же по факту. Он же, ну это же это, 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 мерзота, она не хочет слышать ответа. Она, почему она не хочет слышать ответа? Потому что она думает, что своим сарказмом она кого-то попытается потроллить. А что тут что? что тут может троллить вот это вот якобы люди, якобы люди? Как они могут троллить? Ну как они могут троллить? Тем, что у нас нету света. Ну хорошо, у нас нету света, да, и дальше что? Смогут они победить в результате этого войны? Я сомневаюсь. Вот она, она даже не пытается меня слушать. Вот она сопли свои выплевывает на экран. где? Все. Где да. вот это вот? Где это богатство? мирное? Да, вот богатство и так далее. Вот это вот. Это, вот, это вот. Говно они пытаются, пытаются добиться чего-то там, какой-то трое. Ну, хотя, хотя вот это вот результаты, даже, даже если брать результаты по территориям, которыми они гордятся, что они куда-то визжат и куда-то наступают. С 22 -го года по сегодня у них минус 7%. процентов. Да? Они сейчас контролируют меньше территории, чем они контролировали в 2022 году. Вот это от Мерзота они что-то вяжут и пытаются играть в Иронию. Каким образом? Что это поможет им? Ничего это не поможет. Полтора миллиона дохлых русских уже. Полтора миллиона. Им это мало. Они будут вижать и дальше, что они будут побеждать. Скажи, пожалуйста, мне такой интересный вопрос. А полтора миллиона дохлых русских, это не слишком много, чтобы то ты мог. Полтора миллиона дохлых русских и... это не слишком много, говорим, чтобы это хорошо, мог... да? он даже не хочет выслушать ответ. То есть надо выскакивать, надо выскакивать со своим этой шизо Это и понятно, что она абсолютно бессодержательна. Он это понимает, но ее надо, надо выплюнуть и продолжать выплевывать дальше, чтобы не дать мне ни слова сказать. Правильно. Так а почему? Че, ты бо... чё ты боишься мой вопрос? Объясни мне. что ты боишься? Какой твой вопрос? Скажи мне, полтора миллиона дохлых русских, это достаточно цена для, для того, чтобы ты узнал ты, Для того, чтобы миллиона. ты вот, проявил здесь сарказм. Да ты, дешевый. я с тебе говорю, другое совсем. Причем здесь какие-то... Это просто все фейковые какие-то, полтора миллиона. Ты еще представляешь, сколько полтора миллиона? Хорошо, поставьте. Стать... Я, я понимаю, что математика цена. Можно целостная дальше целостная. я продолжу. Ты вообще понимаешь, что такое полтора миллиона. А можно я продолжу? Я поясню, почему. Ты, по... ты ответ мне, ты вообще представляешь, что такое полтора миллиона людей вообще. Ну, людей, я ну, ну, Людей это, это много вообще. Людей... В людях Сколько? это очень много, а в русских это обычная цифра и что-то такое нету страшного. Ты... Вот, вот у вас очень много погибло. У вас в каждом городе кладбища городские, просто гигантские у вас в Киеве новые земли покупают для того, чтобы кладбище организовывать. Можно Покупали, давай, а то, Один вопрос закончим. Да, да. Вот смотри. Один вопрос закончим сначала. Смотри. Да, ну, не хочешь сдохла на русском. Хотя же все же очевидно, да? Ну, если кто-то хочет, чтобы я слушал эту, эту гадость и пытался, пытался дискутировать, ну, совершенно глупое, я думаю, желание. Так я продолжу про полтора миллиона дохлых русских. По статистике... С чего ты взял эту статистику? По статистике... так я продолжу, можно? Где ты взял эту цифру? Хорошо, сейчас это... Ну, во-первых, есть, есть вполне себе разумная оценка, которую озвучивают российские же блогеры. Тебе, ты будешь слушать? Я включу тебе его. Что ты мне сейчас? Чат GPT включил? Не-не-не, пожалуйста, послушай. А что? Послушай, послушай. Что? Ну, слушай, все, ничего страшного. Я бы нас... того, войск СВО и от некоторых а арифметических выводов. Кто города. это такое? Итак, на Что это У нас порядка 700 тысяч находится в зоне СВО. Также смотрим официальный адрес, начало б... СВО. численности заявлялось 400 тысяч. Ну, Сразу нет, нет, нет. возникает вопрос, это с учетом донецких корпусов или без? Потому что, ну, будем считать, что без учета. Ну, или с учетом донецких, по одну сторону будем, заведомо. Ну, что называется, госструктуры. Дальше, мобилизация 300 тысяч. Контрактники за 22 год, мне сейчас цифра не попадалась, но можно найти, то есть сколько заключило контракт. 23 год, плюс 560 тысяч. 24 год, плюс 400 тысяч. 25 год, официальные данные, порядка 400 тысяч, там 411, по-моему, подписаны контракт. Ну я же сказал, ну я сказал, что это мерзота, не будет обсуждать вообще по существу ничего. Они да. радуются тому, что это понятно, всем очевидно, эти новости же с наших каналов они берут, из наших новостей, да? Но говорить о том, что полтора миллиона дохлых русаков это нормальная цена для того, чтобы у нас не было тепла и света, да, они не хотят это обсуждать. Хотя это же является ценой, да? Это является ценой. Полтора миллиона дохлых русских, которые сами Кацапы об этом говорят. И это же можно проверить по статистике. Вот этот якобы блогер, он же может быть поднять немножко свою память и вспомнить своих дохлых соратников одного, второго. По статистике сейчас у каждого россиянина, у каждого россиянина во второй линии знакомства уже есть один убитый на СВО. Минимум. Вторая линия это значит знакомый знакомого. А у 30 или 40% уже в первой линии есть знакомые убитые в этой войне. И вот эта, вот эта, вот эта херня, она что-то там показывает, что у нас нету света и тепла. Нету света и тепла, переживем это. Лишь бы побольше уничтожать этих, вот, вот эту вот эту, вот эту мерзоту, лишь бы больше ее сдохло на СВО. Это же очевидно. На СВО имя говорю, почему на СВО говорю? Потому что они считают, что ничего страшного не происходит. У нас холодно, у нас замерзает все, да. Ну хорошо. Я радуюсь этому, это ж такое дело. Ну, я думаю, ну, в дальнейшем можно что-то с ним говорить, что-то с ним обсуждать. Нужно это или нет? Я думаю, что не нужно, потому что вот эта упоротая мерзота, она радуется будет этому, и, и хай радуется. Честно, хай радуется, ничего абсолютно в этом страшного нету, просто потому что они зато не они ж, чем, чем больше они будут от, закрывать глаза на собственные проблемы, на собственные, что в них происходит, да? Что у них уже, уже, уже у них уже, уже сколько сдохло, дохлых этих, таких тварей, да? И что они платят эту цену и дальше будут ее платить. 12кацапов на квадратный километр нашей территории это немного и 8кацапов среднее наполнение территории русаков да? 8 живых на территорию россии и 12 дохлых на территории украины ага. и она показывает на телевизор, она не хочет обсуждать это показывает мне поку она не хочет обсуждать, но ну, она, не она не ты. способна обсуждать просто-напросто. И кто-то хочет, чтобы я смотрел на этот, вот эту, вот эту, вот эту, глаза вот этой, вот этой мерзости и что-то с ними обсуждал. Ну как? Как можно? Нет, никак.